Ну что, геймпадик на датчиках холла за $22. Реально, реально. GameSear Nova Lite, вот в таком кожушке, вы его сейчас видите. Мы сейчас его, конечно же, откроем, посмотрим. Но это очень круто. Знаете почему? Потому что за такую цену не предлагает нормальных геймпадов на датчиках холла никто, которые бы еще, знаете, к чему подходили? А он подходит и к персональным компьютерам, и к смартфонам на iOS и Android, и к ТВ-боксам. Мало того, он подходит к Steam Deck и Nintendo Switch, но, к сожалению, у меня нет ни того, ни другого. Да и ладно, черт с ними. Но сам геймпадик, смотрите. Вот такой вот геймсирчик. Вот такой вот у нас, смотрите. Он очень похож на Xbox-овый. Вот прям один в один по своим габаритам, по своему хвату, да и материал такой же. Материал прямо вот один в один. У нас есть возможность законнектить его через Type-C-шечку, через Bluetooth и через вот такой вот донгл. Да, это не флешка с порнушкой, как все привыкли там носить в кармашках. Это я, конечно, утрирую. Я свою храню на жестком диске. Здесь есть кнопка спаривания. Видите, как в тему, тут кнопка даже спаривания есть. Он работает в режиме Nintendo. И здесь что у нас? У нас вот такой вот хват, то есть это не PS-подобный хват, когда два стика здесь. У нас хорошая крестовинка. Вот это вот конкретно датчики холла. Это курочки. Вот здесь вот у нас кнопки, которые можно программно сменить. Ну, допустим, X, Y, A, B. Их можно программно назначение сменить. У нас есть кнопка скриншота. И самое прикольное, что у нас еще и мертвые зоны можно менять с помощью комбинации различных кнопок. Но это все вы увидите уже в самой инструкции. Инструкцию можно будет скачать у нас в описании под видео. Слушайте, давайте так, этот геймпадик мы сейчас переходим, посмотрим, потестируем и, конечно же, подписывайтесь на мой канал, нажимайте колокольчик, и мы на канале Технозон поехали. Ну и хотя вы видите сейчас на Алиэкспрессе наш геймпад, к нему мы вернемся немножечко попозже. Конечно же, сейчас мы с вами его будем сразу тестировать. Подключается все невероятно просто. Берется вот эта вот штучечка, вставляется в USB-шечку, либо можете использовать, допустим, тот же самый Bluetooth, он тоже на винде будет работать. Мы сейчас на персональном компьютере, и именно с него мы начнем тесты. Для того, чтобы его протестировать, нам понадобится с вами Game Controller Tester. Очень шикарное приложение. Сейчас ждем, пока законнектится. Все, он появился. Выбираем новый интерфейс. Свернем здесь все, чтобы у нас было все темненькое, все хорошо. И начинаем тестирование. Что мы с вами имеем? У нас, во-первых, триггеры. Триггеры без пропусков. То есть, если мягенько нажимать, он от 0 до соточки идет спокойно, без резких рывков. Если совсем мягко нажимать, без резких рывков и без провалов. И один, и второй триггер тоже отлично работают. Супер. Сами по себе кнопки, ну, вы поняли, да, работают. Кнопка R3, R2 работает. X, Y, A, B работает. И вот эти вот фирменные кнопки работают. Крестовина, само собой, тоже все отлично работает. Теперь по стикам. По стикам мы начинаем движение. Слушайте, ну здесь датчики холла. О чем мы говорим? Смотрите, у нас нет резких рывков нигде. Потихонечку идем во все 4 направления. Все суперово, слушайте. За $22, слушайте, вообще отлично. Во все направления. Ну давайте по кругу пройдем. Нет нигде провалов. Нету. Левый стик тоже нет провалов. Сейчас еще на андроиде будем мерить. Там очень классный гейм-контроллер. Там в цифрах мы увидим. Ну вообще, настолько минимальное движение на срабатывание есть. Вообще отлично. Слушайте, ну я очень доволен стиками. Давайте сейчас проверим с вами в Steam. Обязательно в Steam мы проверим совместимость. Идем в настройки, идем в контроллер. X-Input контроллер, он видит его как X-Input. И у нас есть калибровка, но нам калибровка нет. Не, нам калибровка не нужна. Нам нужно тест. Тест нам нужен на вибрацию. Сейчас. О! Завибрировал. Ну, надо ж, наверное, это снять. Как он вибрирует, прикольно, кстати. Слушайте, я такое первый раз вижу. Смотрите, вот наш геймпад. Нажимаем вибрацию. Смотрите. А вообще такой вибрик. Положи руку на стол, вот здесь вот рядом. Такой вибрик жесткий. Попробуй. Сейчас. Такой я тебе скажу. А ну удержи его. Попробуй. Класс, да?
И я вам скажу, то есть вибрация есть. У нас также он совместим по всем параметрам, по всем кнопкам с самим Steam. И попробуем обязательно на одной из моих любимых игр для тестов. Это у нас Tomb Raider. Старенький Tomb Raider, но объясню. Я там тестирую на выцеливании из лука по волкам. По волчкам это прям мой любимый тест. И если я проигрываю, то само собой я говорю, что геймпад плохой. Здесь такого быть не может. Я уже прямо чувствую это все дело. Итак, смотрим. Смотрите. У нас есть, а ну поближе экранчик, давай, так, чтобы люди видели, что у нас видно. Я специально так снимаю, объясню, почему, чтобы вы видели реакцию на курочки, чтобы вы видели, насколько классно целится. Слушайте, вообще, смотрите, вот мельчайшее движение, смотрите, мельчайшее, оно срабатывает, реакция есть. Ну давайте пойдем волчков повыцеливаем и оценим тактильность этого всего действия. С волчками у меня всегда тут проблемы. Слушайте, очень мягко, я прям за $22, это не самый идеальный геймпад. Я вам скажу, на PS5 или на Xbox выцеливать лучше. Ну смотрите, волчок один есть, попал на второй волчок. На. Ребят, топ, просто топ. Ну, за $22, я же говорю, это не самый идеальный геймпад. Есть геймпады, допустим, тот же самый G4 Pro или Advance, они работают лучше. Или T4 Pro, но вот этот вот прямо с датчиками холла у него мягенький. Есть вот на самом краю вот этого, вот видите, я чуть-чуть сдвинул, по чуть-чуть, есть какая-то там минимальная мертвая зона, но только вот вообще сразу движение есть. Супер. При этом нигде провалов нет, видите, я вот двигаю. Нету нигде провала. Супер. Хорошо, переходим на Android. Но перед андроидом я вам обещал показать, сколько он стоит и где его можно купить. Купить его можно на AliExpress за $22.39 на текущий момент. Актуальную цену вы можете узнать по ссылке в описании под видео. Просто-напросто тапаете, идете в описание. Я разместил на проверенного продавца на официальный магазин ссылочку. Теперь у нас здесь, смотрите, есть он в разных цветах. Ой, вот это, конечно, яд. Зеленый и желтый тоже такой яд. Розовый. Воу, смотрите. Ты видишь? То есть они идут, да, вот эти вот идут у нас. Вот эти вот идут у нас с донглами, да, а эти у нас идут без донглов. 22.39, вот эти два с донглами у нас идут. У меня версия черная с донглом. Ну, красивый. Не, розовый мне точно нет. Теперь пойдем на... Ну, у нас есть инструкция. Тут все предельно просто. Объяснять, как подключать, но если вы не знаете, то тут уже, в принципе, мне объяснить вам будет тяжело. Инструкция есть, все описано и все предельно просто. Переключаются режимы, вставили USB-шечку или по блютусику, вообще нет вопросов. Идем на фирменный сайт, объясню почему. Мы посмотрим на те технологии, о которых они заявляются. Hall Effect стики до 5 миллионов циклов, антидрифт, не дрифтуют, с вибромоторами, с двойными. Теперь аналоговые триггеры. Супер. У нас 3 режима соединения, то есть low latency, беспроводной донгл, USB-C и Bluetooth. Самая быстрая будет через USB-C, потом идет low latency донгл, а потом уже Bluetooth, это я вам говорю сразу. Мультиплатформе у нас идет персональный компьютер, Steam, Switch, iOS, Android. То есть для всего этого он подходит. И здесь уже видите, даже написано, как его менять. То есть режимы меняются 2 кнопками и зажиманием различных штук. Плюс можно еще менять мертвые зоны на стиках. Видите, через M плюс вот этот вот левый стик, либо через M правый стик. То есть все очень-очень просто. Плюс можно регулировать интенсивность самой вибрации. Ребят, короче. Ссылки в описании под видео, инструкция тоже, она в электронном варианте тоже в описании под видео. Я сейчас закину Лене, чтобы она вам закинула в описании под видео. И на геймпад в том числе. Переходим на Android. Итак, мы на моем Android TV боксе. На TV боксе, конечно же, включаем стик. Сейчас попробуем. О, заработал, мгновенно притом. Подхват был мгновенный. А ну, сейчас пробуем. Все в меню, все отлично. Работает через X-Input. Идем с вами в геймпад тестер. Видели, сколько у меня здесь игр? Так, Game Controller Tester, пожалуйста. И здесь у меня эксперт режим. Выбираем гейм контроллеры.
У нас он определяется как ZigWay контроллер геймпад. Да, полностью работает. Так, и теперь поехали. Ой, слушайте, как он отрабатывает. Смотрите, все четко ловит. ZigWay геймпад. То есть все работает. Смотрите, на каждое прикосновение он отреагирует, и нет у него каких-то грубых провалов. Слушайте, ну за 22 бакса это прям вот топ. Ну, здесь у нас триггер. Здесь тоже у нас триггер. Ну, сейчас пробуем, чтобы он был без резких тоже провалов. Отлично. Ну, еще два таких. Вот такие вот две у нас. Кнопка Up-Down D-пады. Скриншот работает и на PC кнопка, и на ПК работает, и на Android TV. В общем-то. Слушайте, ну я доволен. Я действительно доволен. Сейчас мы попробуем с вами еще. Тут кнопочки B, X, Y. Попробуем теперь игры. Ну, очень интересно, кстати. Потому что есть такая ситуация, например, на King Kong G1, тоже сертифицированный ТВ-бокс, у нашего админа, у Олежика, не заработала. Не заработала эта штука, хотя у меня на Хаматиксе, на том же самом Роктеке работает идеально. О да, обожаю этот, скажем так, авиационный шутер. Сейчас попробуем. Сейчас попробуем, как выцеливает. Ой, слушайте, очень мягенько. Ой-ой-ой, вообще красота. Ну, работает. Что самое интересное, опять же, моя цель именно попробовать, как оно красиво у нас или некрасиво срабатывает. Сейчас мы найдем кого-то. Блин, здесь инверсия. Да ну как его ловить или не ловить? То, что я его могу уже рекомендовать, это факт. Блин, привыкать надо к инверсивным геймпадам, когда у вас вниз это вверх. Это обычно на вот этих вот самолетиках, на космических кораблях. Нужно к этому привыкнуть. Слушайте, ну и как его словить? Если я вверх пытаюсь затянуть. Ладно, давайте следующую. Я не летчик, это вот, 1000%. О, да! Сумасшедшая игра, кстати, на Android TV есть такая. И, кстати, тоже геймпад тут работает отлично. Слушайте, ну, я могу рекомендовать. Я могу рекомендовать данный геймпад за $22. Ну, честно говоря, это вообще ни о чем. С холл-эффектом джойстики, ну, именно стики, да, с нормальными курками, с вибрацией. Подходит для Steam, для того же самого Steam, не для Steam, для Android TV, для iOS, само собой, ну и других платформ по типу Nintendo. Слушайте, ну супер, в общем-то, вот этот вот геймсирчик я рекомендую. А с вами был Bubble, ссылки в описании под видео, на канале Технозон, пока.